На этот раз мой новый гранат будет очень большой. Каждая моя работа с гранатом — это воплощение какого-то образа. Если вы заметили, я всегда стараюсь сделать не просто натюрморт, где гармонично расставлены и скомпонованы предметы там по цвету, по форме, по теме. В моих натюрмортах предметы, они же являются действующими лицами. Они как актеры в театре на сцене. Они воплощают мои чувства, мысли. Гранаты имеют настолько яркую индивидуальность и харизму, что зачастую они сами подсказывают мне, о чем будет новая картина. Они будут жить и общаться со зрителем прямо с холста. Если предыдущие гранаты были про власть, про космос, про сон, про сердце, то этот гранат будет говорить точно про любовь.